Так, друзі, наші студії Вадим Проценко та Оксана Семихіна це організатори концерту блюз за Україну. Вони вже готові ділитися цікавинками та подробницями. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви прокинулися, як нас? Я не спав двоє суток, три причини готували поліграфію, спілкувався з фотографами, з музикантами, готував трек-лісти всю ніч. Соотвісно, викладав інформацію в Фейсбуці, ВКонтакті. І коли вже закінчив роботу, ввірив, що чотири. Поэтому ложиться было уже бессмысленно. Mm -hmm. Если бы бы на полчасика, наверное, mm -hmm. бы проспал утренний коктейль. <laughs> Тут делиться секретом такого э, бадьорого то та действительно активного и, и выгляду, и взагалі э, способа жизни. Сколько лет Ну, чашек 15 за ночь. Ну, дело в том, что просто когда-то этому научили в армии mm -hmm. быть в тонусе, да, и как бы работа всегда, она стимулирует, она mm -hmm. дает адреналин какой-то, вот. Поэтому нічого сложного Оксано, Як у вас э, справи з ранковим прокиданням? Ну як мінімум сьогодні, і взагалі можливо є якийсь певний секрет. Главное не говорить утром по телефону, наслаждатися тим, тим же ти привык, да Ух ти. То есть не включатися в повний угу. в роботи, то дати собі возможность самостоятельно проснутися, любиме заняття, животне, угу. кофе, чай і любима музика. И дать утром войти в твою жизнь. Тихенько, дати... <ривіт> да, так не да, поспішаючи. Так, да, да, замітити щось интересное на вулі, как бы, ну, підняти собі своєму настроєння, mm -hmm. навчитися це делать. Вадима, запитання до вас. Ви сказали, що е, цілу ніч займалися і поліграфією, і рекламою, ТД, і тепер, але, виходячи з того, що все залишилося. На навіть трошки більше днів. На якій стадії підготовки? Я так розумію, що ви зараз ось найближчі два дні все зробите, і потім будете що робити, як іде підготовка? Ну як всі професіонали, треба все, все готувати зарані для того, щоб потім. Э... не сходить с ума от сделанной работы, поэтому mm -hmm. у нас сегодня будет записан аудиоролик, который передадим э, нашим партнерам э, на радио и запишем сегодня видеообращение, в принципе все будет готово. Тайминг я составлю с Оксаной завтра, то есть э, хочу буквально пару слов нашим э, зрителям, вашим зрителям и нашим гостям сказать об уникальности именно этого концерта. Mm -hmm. 27-й блюз, он будет уникален тем, что одновременно в арт-квартире. Mm -hmm. На двух сценах в течение пяти часов нон-стопом будут выступать 15 коллективов. Одновременно mm -hmm. на двух сценах. Притом мы собрали настолько э, интересных участников, что э, слушатель сможет услышать от э, лаунжа джаза, блюза, соул, заканчивая хард-роком, э, mm -hmm. фьюженом, то есть очень многогранная будет музыка. Музыкальная программа будет крайне насыщена. Поэтому нашим гостям придется передвигаться с одной стороны на другую, менять локации, слушать что-то где-то. Понятно, что э, раздвоиться нельзя, все послушать, но будет настолько много материала музыкального. И коллективы, которые будут присутствовать, они тоже, э, ну, я бы сказал, очень крайне интересно. Здесь есть молодые коллективы и те, которые уже давно э, играют у нас в городе. Ну, коллективы такие, как «Шторм», «Right Now», «Калейдоскоп», «The Лабиринт, «Tenderly Project», «Ангажемент», «Новый второк», «Евген Назарук», «Brackets», «Imagine Project», «Mets», «Фритата», «Шанхай Бен», «Сережки», «Райком». Э, вот, то есть э, это еще не все. То, вершки, вершки нашего Днепровского, да, бомбы ну, так, такого а, так кто у нас был в музычного. Да, и э, э, мне очень понравилось, что Каждый день звонят и просят, а можно ли нам поучаствовать. Благодаря тому, что арт-центр «Квартира» нам выделил именно две локации, mm -hmm. и у нас достаточно времени с 18 до 23, мы можем еще добавлять коллективы, mm -hmm. конечно же, с коротким таймингом, там 25-30 минут, но еще возможность, скажем, одному-двум коллективам mm -hmm. попасть к нам Все еще можно. можно да. Вадиме, тут виникає одразу все таки запитання, виходячи з того, що ви сказали, буде дві локації. А чому дві? Як дійсно ви сказали про те, що е, якщо буде паралельно йти в е, одній на одній сцені, одна група на е, другій сцені, друга група, і людина буде фанатом і тих, і інших, що йому робити, і як встигнути і туди, і туди? Чи буде вирішили фесту? Як проводять прежде всього, огромне кількість колективів хотіли попасть на 27-й блюз? Во-вторых. Мы э, грамотно отнеслись к этому вопросу. И э, сцена, которая на втором этаже, она будет э, более акустичной, угу. более инструментальной. То есть там можно будет услышать скрипку, саксофон, там можно будет услышать э, акустические варианты исполнения того же самого коллектива Ведверта, в данном случае Евгена Назурака. Что касаемо нижней сцены, она будет более жесткая, более агрессивная, более прогрессивная и более кочевая. Поэтому мы все-таки понимаем, что если человек больше любит все-таки джаз или лаунж, то ему наверх. Если он больше любит хард-рок или блюз, жесткий блюз, то ему вниз. Так оскольки это благочинная акция, як будут избирательно кошки. я хотел бы, чтобы Оксана рассказала о том, куда мы будем. Ставленное слово. Пытаюсь сэкономить ваше время. Значит, девиз нашего фестиваля «Два с половиной года». Мы знаем, а мы сможем, а мы допоможем. Да? Так как у меня есть благодейный фонд «Право на життя», вот, я пытаюсь объяснить людям, что можно самостоятельно, создав свое творчество и применив свою работу, какое-то направление, сделать благодейную акцию. Да? Музыка – это сброя за життя. У нас есть новый девиз, мы его добавляем и пытаемся как бы отбить все то, что говорят, вы там продолжаете войну, потому что основная помощь фестиваля – это помощь парням в АТО, это детям, которые находятся на территории передовой. То есть мы этим занимались и будем заниматься. На данный момент у нас есть письмо от гематологии. Это наше космическое отделение, которое занимается детьми больными э, раком крови. Да? Мы неоднократно помогали конкретно, покупая конкретное лекарство или делая конкретную закупку для конкретного ребенка. То есть мы покупали и противогрибковые препараты, они распределялись, но мы делали постоянные какие-то на одного ребенка нацеленную группу лекарств в определенное как бы, время, доставляя после определенного концерта. С 2011 года как бы, гематология получала от нас а, помощь, конкретную, а, не деньгами, а вот лекарствами. Да. Да? И вот «Сброя за життя», музыка это «Сброя за життя» – это и есть основа как бы, этого блюза, на котором а, все посетители за два дня смогут… А, свой благочинный квиток обменять как бы на благодейную свою справу, да, оставить деньги. Плюс хендмейдеры предоставляют интересные уникальные работы. Приобрести их можно будет по самым небольшим э, ну, стоимости приобрести именно в этот день. Вот все опять скидываются общими усилиями, потому что, к сожалению, мы не можем постоянно помогать гематологии, но сейчас, я думаю, самое то время. Все соскучились за фестивалем. И уникальность в том, что есть есть люди с разным стилем и характером. Да, люди могут и посидеть на Блюзе за Украине, посмотреть, могут и потанцевать в коллективе. Это праздник. Поймите, это мероприятие праздничное довольно-таки, красивое, культурное, это искусство. Поэтому мы делаем в этот день праздник, который помогает... Той, той необходимостью, которая будет благочинностью. Uh -huh. вот, музыканты с удовольствием поддерживают, потому что дети они и наши дети здесь, и на передовой это все дети. Вот. Все, что мы сможем сделать в дальнейшем, мы будем просто принимать какие-то заявки реагировать. и реагировать. Поверьте, что между фестивалями помощь оказывается. Мы не ждем фестиваля, был перерыв uh -huh. небольшой. Да, мы были на опен-эйрах на всех городских локациях и в день города, и Дензих, и Захисноковичи, на центральной площади. То есть нам надо просто объединяться помогать и поверьте что а, иногда такими усилиями оказывается самая необходимая помощь между фестивалями просто клич друзей и мы закрываем какую-то потребность не ждем фестиваля, вот понимаете, не ждем той, э, той ситуации, которая накаляется, за, за, застряется. Главное, что все в это верят, и во многом, как бы, я бы хотела еще раз предупредить, что э, многие пишут отзывы, э, ну, приходится мне это читать, вы провоцируете, вы продолжаете войну, вы помогаете. То есть, таким образом, я потеряла не, некоторых клиентов, которые, видя нашу работу на Блюде за Украину», э, воспринимают это с другой стороны, да. Вот, э, ну, мы все живем на это наши жители, мы не можем распределить, как бы мы не будем помогать военным, будем помогать только переселенцам. Это неправильно. Вот у нас есть дети, у нас есть переселенцы, есть парни в АТО. Это все единая нация, и музыканты в Днепропетровске прославились. Хотя наш фестиваль не включили в программу мэра культурно столица. Я очень удивлена, и киевские звезды шоу-бизнеса, и киевские как бы, интересные персоны, они заметили эту работу, и будет очень обидно, если фестиваль еще и переедет в Киев. И таким образом мы просто покажем, что мы более глобальной силе. Да, мы можем приглашать в наш город великих светил, выступать на концертах, которые до всемирно известны. Но почему нам а, не заметить тех, которые ⁇ будущее Украины ⁇ и дать им шанс. Вот Значит, блюз... Свои линии, да, да, блюз за Украину, эту философию с первого дня нес. Мы так и э, говорили, так и объясняли, да, э, то есть в мэрии, что мы хотим поднять музыкальную культуру, потому что в стране война, и музыка не, может не развиваться, может остановиться, может вообще пропасть. И мы дали эту площадку, но мы сделали это благотворительно, и в том числе это очень профессионально. Коллективы живы, растут. Вы увидите презентацию э, новых композиций, новых... Да, это будет сюрпризом, то есть некоторые группы в этот день презентуют свои новые работы. И даже новый клип будет. Да, и новый клип, да. А мы считаем, что все вместе мы сделали большой вклад в э, развитие музыки Днепра. И эта музыка разноплановая. Мы не ударялись в один какой-то стиль и направление. Люди нам верят, мы предоставляем площадки внутри, это закрытые территории, но в том числе мы очень боролись сильно за open -air. чтобы музыканты, в благодарность мы им искали возможность выступить на самых знаковых днях в нашем городе. Это большая как бы, работа, она стоила нам нервов, чтобы добиться сцены для наших благотворительных музыкантов. Может, нас и не воспринимали в этот день как благочину акцию, но мы хотели, чтобы музыканты видели людей и на открытой локации были очень популярны, признаны со своей аудиторией. Ну, еще буквально пару слов хотел сказать о том, что э, так как блюз является корнями многих музыкальных направлений, так вот блюз за Украину является корнями того большого могучего дерева уже на сегодняшний день, э, которое будет э, своими плодами радовать. То есть, как говорила Оксана, эти плоды достанутся всем. И э, тем, кто лечится сейчас, и тем, кто переселился, и тем, кто... Не дай бог, будет требовать снова же нашу помощь. Вот. Поэтому это снова же команда и фотографов, их у нас будет 8. То есть со всеми можно будет сразу же контактировать, обмениваться информацией. На нашей социальной странице в фейсбуке «Блюз за Украину» можно будет увидеть фотоотчеты. Это также, кроме музыкантов, это средства массовой информации. Это и городе и Hit То есть достаточно много э, порталов, интернет-порталов в том числе. Это и люди, которые обеспечивают нам оборудование, э, потому что, к сожалению, снова же у нас в городе э, нет достаточного оборудования ни на одной концертной площадке, чтобы можно было, не переживая, привести любое количество коллективов, на всех хватило и оборудования, всего. Ну и самое важное, это то, что этот блюз состоялся э, именно из-за того, что мы приняли огромное количество звонков от людей, которые привыкли ходить на блюз за Украину и заниматься благотворительностью. Они да. соскучились, они начали звонить, они начали настаивать. И они потребовали в начале декабря его провести. То есть это даже уже не столько наше желание, это уже не столько традиция, сколько реально это уже требование людей, которые привыкли, что они приходят, они помогают. Вот они участвуют в этом, они потом смотрят, как мы это освещаем, и дальше высказывают свои пожелания, мнения. Вот. Это будет рекорд, я вам скажу, так. потому что ни один фестиваль в нашем городе не имеет такую долгую историю, угу. с такой традицией, которая настолько регулярна регулярно и популярно. И мы никому не отказываем, ни хендмейдерам, ни музыкантам. То есть есть аматоры, а есть профи. И поверьте, что очень тяжело, да, когда ты понимаешь, что выходит на сцену профессионал, а кто-то говорит, я на разогреве. У нас такого нет. Просто мы подбираем стили музыки, чтобы лайнап был интересен и слушателю. И обязательно, это очень Тонкие натуры люди искусства. Поверьте, что обидеть его очень легко. Поэтому стараемся, чтобы всем было комфортно и по времени равнозначно, и по стилю музыки друг другу люди не мешали, подходили или же э, менялось, как бы. И 3 числа в субботу э, ждем всех в арт центре квартира э, на 18.00. Э, это будет свободный ваш вход в плане времени. Вы можете прийти на 19, на 20, на 21. Вы все равно успеете на концерт. То есть это тоже философия нашего блюза за Украину. что то гость может посетить благотворительное мероприятие в удобное ему время, с с 18 до 22. То есть и выбрать тот коллектив, который в рекламе есть, узнать в фейсбуке, в какое время выступает его любимая группа, прийти и оставить свой благотворительный билет и послушать любимую музыку. Паша, вибач, просто я Добай, хочу е, е, Блю за Україну має довгу історію. Давайте нагадаємо глядачам, який за рахунком це буде е, захід і е, ну, взагалі його концепцію. 27-й фестиваль это как бы в территория территории. И у нас было 7 опен Это локации городские, мы выступали. Блюз за Украину только благотворительный фестиваль. И создавался он в самое трудное время то есть, уже в мае месяце, когда были тяжелые события, в 2014 году, все, что мы в июне, в июле могли делать в 2014 году, поверьте, оно, ресурсы были просто быстро исчезли. То есть помощь, энергия, деньги, силы все, что мы смогли сделать. И получается, когда мы стали в тупик, где брать чтобы помогать парням в АТО. В июле месяце 2014 года разработана была программа. И 15 августа 2014 года был первый фестиваль в поплавке. Вот, он был на первом этаже, а мы стали резидентами второго этажа. То есть гостеприимство у нас там было полный фул по аппаратуре. И гостей мы приглашали только в поплавок на второй этаж с августа 2014 года. Если нам удавалось добыть Нашого управління культури сцену вони очень допомагали нам. Старалися видели. Они нам давали очень хорошую апаратуру сцену на центральних в городе, на День города, на різних интересных праздниках. Ми поддерживали день захисника вітчизни. Це вперше було. Такие мы да, это Галина Ильинична нам помогала. Мы сделали еще «День без места», да, то есть дали музыкантам роль музыки, как мы говорим, сброя за життя», это, да, музыка, музыка, сброя за життя». Вот, выступления были коллективов и на закрытой, и на открытой локации. Помощь оказывалась, как и говорила, что и детям на передовой, и те нужды военных, которые были регулярны, постоянные, и конкретны – вот приборов ночного бачения, два БТР, которые в Днепропетровске ремонтировались. Это постоянная, регулярная, бесконечная, и она не только с фестиваля добавлялись медикаменты постоянно, продукты питания, то есть какие-то средства защиты, одежда, и это все уходило даже если не они конкретно, что вот эта бригада приезжала, то мы знали, кто повезет. У нас народная армия и Эльдар Баранте, это всегда друзья, они знают, где что надо. Брат мой вот то постоянно, то есть в течение двух лет он приезжает, уезжает, он рассказывает правду, где это надо, что надо, то есть кому надо. То есть и когда я приехала туда с афишами, да, то есть мы афиши расклеили там поверьте, и Маринка, где в Красногоровка, где я только не была, я везде эти афиши расклеила на память. И это очень интересно, то есть мы зафиксировали и в военных частях, и на улицах, и на указателях, на этих городах, да, то есть и в самой горячей точке, то есть там, где вот стоял наш последний кордон, там мы тоже возле моста, ребята говорят, расклейте здесь, пожалуйста, нам это очень важно. То есть и внутри э, военных частей и на улицах появились наши афиши. Даже со старых фестивалей и, поверьте, что военные сами попросили, чтобы пусть, пусть вот это так. Для хочу да, они раз, захотели, раз, это субачь. пусть это будет, да, что это частичка. Постоянными гостями с аэропорта к нам приезжают э, летчики. Э, но хочу еще, э, э, ну, будем говорить, акцентировать внимание на то, что когда мы проводим за Украину» на закрытых локациях, помещений, тогда мы, соответственно, можем собирать благотворительную помощь. Когда мы проводим опен air, все музыканты безоплатно выходят и играют, просто радуют mm -hmm. людей, зрителей, слушателей и пропагандируют это наше движение. То есть мы на улицах не можем собрать э, какие-то средства. Но при этом, при всем, как говорила Оксана, есть те, которые между фестивалями обращаются, звонят, говорят, чем помочь. Мы говорим, какой больной, в чем нуждается, либо какая необходимость, в чем и э, постоянно происходит процесс. У нас был один интереснейший фестиваль на крыше мосс сити Это день Европы. Угу. Вот мы тоже его впервые вот так вот глобально организовали. Нам удалось собрать там сумму денег и тоже закрыть потребности, которые нам как бы в список все равно добавляется. И вот на этот момент повезло у нас получилось собрать, как бы да, и отправить. Но вот я вам скажу, что Локации закрытые, как и Open -air, да, они тоже приносят какую-то пользу. Uh -huh. вот. Только не все горожане готовы приходить на Open -air и видеть в нем благотворительность. Они идет праздник, а на закрытой uh -huh. локации более все кулуарно, уютно, да. И мы хотим, чтобы это был именно праздник, пусть с такой вот печальной благотворительной uh -huh. целью, но это праздник. Але будет. Вадим, запытание до вас выходит из того, что такая глобальная и. ну, В якійсь мірі довга історія фестивалю. Да? Починаючи з найпершого і ось е, цим фестивалем, 27-м. Взагалі, яка, які зміни були? Е, які зміни претерпів фестиваль? Що нового з'явилося, які були взльоти та падіння, можливо. Да? Ось, е, чи можна дати таку характеристику за оцю е, 27-разову історію? Е, коротко було так. Спочатку ми донесли музикантам. идею И ребята быстренько согласились но потом как говорил оксана многие начали уставать от благотворительности уставать от войны. И это нормальная ситуация, потому что нам уже всем вот здесь это все сидит. И были моменты, когда сложно было собрать 5 коллективов, 6 коллективов, mm -hmm. действительно. Было сложно иногда собрать, особенно летом, когда люди все-таки пытаются выехать с детьми куда-то за город, mm -hmm. было сложно собрать публику. Но, как показала эта осень, снова новый всплеск. И более того, 5... Ноября я был в городе Киеве, обсуждали с моими друзьями-сослуживцами. То есть однозначно в городе Киеве, однозначно в середине весны будет фестиваль. Mm -hmm. Чекаємо, чекаємо нових результатів і нових звершень. обов'язково Так, друзі, нагадаю вам, що сьогодні в нас в гостях був Вадим Проценко та Оксана Семехіна, організатор концерту Блюз за Україну. Я дякую вам за приємну розмову і дякую. за те, що розповіли нам всі цікавини та подробиці. Ну ми обов'язково чекаємо нових так, історій і а, дякуємо за вашу таку добру, гарну справу. Приходьте так. вам спасибо, приходьте. Приходите.